Здравствуйте. Я сегодня специально начал с конца поста, как снимается тейп. Тейп снимается не отрывать ни в коем случае, а по длине, по направлению, как приклеено, так вот и снять. Или в крайнем случае намочить водичкой сверху, и он мягко снимается. Сегодня я хочу рассказать, как тейпы помогают, не побоюсь этого слова, выздоравливают, излечивают носовое дыхание. Когда забит нос, мы высморкались, а все равно не дышит, или явных причин нет, вроде бы нос чистый, а не дышит. Всем это знакомо. Очень частой причиной этого является, чисто исходя из физиологии и анатомии, это блокировка крестовидного шва. На небе у нас наверху, если вы языком попробуете, вот как крестовидный шов такой получается. В этом месте сходится верхняя челюсть, крестовидный шов. И он бывает как бы или таким образом, или таким образом. А здесь у нас гайморовые пазухи фронтальные, здесь лобные. И это очень может влиять на функцию гайморовых пазух. У нас накопление, если назовем так, да, насморк — это отработанные белые кровяные тельца, лейкоциты, потому что какая-то инфекция или какая-то борьба происходила. Вот это солдаты, те, которые погибли, защищая иммунную систему, весь наш организм, они вот эти белые кровяные тельца, слизь, отработанные белые кровяные тельца, лейкоциты, тельца иммунной системы. И за счет того, что бывает блокируется шов, это очень часто, поверьте, очень часто, и за счет этого нарушается отток. А отток с гайморовых пазух, да, должен идти через лимфатические узлы. Подзатылочные, вот здесь за ушами, потом здесь и здесь уже в коллектор центральный должно это все сливаться. Но так как шов зажат, кости не дышат, и бывают вот такие очень часто застойные моменты. Как можно проверить у себя шов крестовидный? Это просто вот так, как лошадка, пощелкай. Если вот такой звук, как у меня, я в свое время отработал, получается громкий, звонкий, это значит, слава богу, со швом все в порядке. Или если получается вот так, здесь опять же вот этой методикой, лошадкой, в течение какого-то времени, несколько раз в день делать, оно получится. Вероятность, то, что он расслабится, очень большая. Пробуйте, делайте. Значит, далее что? Когда забит нос, симптоматика такая, многие знакомы, наверное, это плохо дышит нос. А когда нос не дышит, человек приоткрытый рот начинает подтупливать, потому что ионизация мозга там идет через нос, бла-бла-бла, 5-10. Также может быть вялое состояние, общее состояние, головные боли. Как правило, это лобные, вот здесь пазухи, или затылочные, туда, куда должно идти все с гайморовых пазух. Плохой сон, боль шеи, поясницы также можно отнести к плохо дышащему носу, плохо работающими гайморовых пазухах. Как еще определить, что есть дисфункция? А вот здесь массетера, здесь жевательная мышца. Если вы зубы сожмете, то есть напряглось, и попробуйте так, довольно-таки ощутимо понажимать вот этими пальцами на мышцы, порастирать. Бывает с одной стороны болезненность, вот у меня здесь с одной стороны болезненность, это чисто момент самого массетера, размяв его, также головные боли отпускает, очень часто, поверьте, потому что челюсть зажато съезжает, напряжение на атлантоактальное сочленение, там застойные явления бывают. Если две, то это в любом случае пощелкав будет зажат шов. И таким же образом, если одну размять, жевательную мышцу, и если две, то надо отработать, чтобы был громкий звук. Шов разойдется, вы это все почувствуете. Дело в том еще, что, вы сами понимаете, или ртом, или носом дышать, это совсем другое состояние. Носом, когда мы дышим, мы и спокойнее, и лучше. Вот. Как тейп помогает? Не буду долго говориться, просто попробуйте эту методику. Вообще она делается перед сном и всю ночь. Я понимаю, страх, у меня был определенный страх. Вот, а вдруг? Нет, не переживайте, ничего не будет, предлагаю попробовать днем. К взрослым обращаюсь. Наклеить себе
каким образом я сейчас покажу, и походить. Дети, они мартышки, они повторяют, им будет интересно. И не надо их заставлять. Ой, мама, наклей мне. Ну вот и все, подышали, походили сами, попробовали, какой эффект. Он раздышивается, действительно, и легкость появляется, как-то и зрение лучше однозначно связано с пазухами. И попробовав на себе, наклейте ребенку, днем походите, на ночь себе наклейте. И с ним как бы-то поиграйте. Ну, вы заметите, как действительно, ну я не скажу, что за день изменится, но изменения будут видимые, ощутимые. Она гениальна по своей простоте, эффективный метод, основанный на том, как работает организм, анатомия, физиология, ничего лишнего. Значит, каким образом? Я вот здесь подготовил, но на ночь лучше закруглить. Почему? Ну, чтобы во время сна через подушку не срывался, не приклеивался. Все, очень просто. Пробуйте делать. Вы всегда можете снять, если некомфортно. Хотя, я думаю, что вы почувствуете изменения. Разрываем клеевую основу посередине, растягиваем тейп. Она сама слезла. Вот таким образом делаем губы слегка. И мягко, просто как есть, без натяжения, наклеиваем. Удачи вам!